Побывав на выставке «Загородное строительство», мы долго искали вариант, на котором можно было бы остановиться. Нам понравилась печка, представленная в компании «Домотехника». Приехав к ним в офис, мы на Типанова, мы увидели эту печку вживую, которая стояла в уголочке. И звезды как бы сошлись. Супруге понравилась просто красота, сама печка, а мне понравилась ее функциональность. Ребята из компании нам очень помогли с компоновкой, а монтажники очень прекрасно сделали, отделали и очень быстро поставили печку. Мы сейчас занимаемся ремонтом, отделки еще внутренней у нас нету. Да, действительно, это источник тепла только вот наша печка, от которой мы греемся. И, надеюсь, даже в суровую зиму она нас просто выручит.